Директор Кристины Орбакайте заявил, она нас оставила и уехала в Америку. В марте прошлого года Кристина дала свой последний концерт в России, на сцене Большого концертного зала «Октябрьский» в Санкт-Петербурге. Впереди должно было быть много выступлений, но череда отмен и сложностей с гастролями заставила певицу кардинально изменить планы. Она приняла решение завершить концертную деятельность на родине и перебраться в Соединенные Штаты. Тот весенний вечер в Петербурге запомнился поклонникам ярким шоу и любимыми песнями в исполнении кумира. Казалось, что Кристина продолжит радовать российскую публику новыми турами, но этого не случилось. Все чаще ее видно в Америке, после того, как она связала свою жизнь с бизнесменом Михаилом Земцовым и переехала в Майами. Там родилась их дочь Клавдия, и семья обрела новую точку опоры далеко от России. О Кристине ничего не слышу, она порвала связь с нашей командой. Услышу о ней только из новостей. Она просто нас оставила и уехала в Америку, поделился бывший директор певицы Александр Качан, подчеркивая разрыв между артисткой и ее прежним окружением. Сама Кристина неоднократно говорила о том, что устала от бесконечных гастролей и жаждет спокойствия, поэтому приостановила выступление. Тем временем в прессе появлялись слухи о продаже ее имущества, ведь ее квартиры и загородные дома оценивают примерно в 500 миллионов рублей. Однако эти рассказы не подтвердились, официально ее предпринимательская деятельность пока продолжается. Недавно певицу коснулся новый скандал. Власти Латвии запретили ей въезд в страну из-за визитов в Крым, что вызвало у Кристины ощущение нарушения прав. Она уже заявила о намерении отстаивать свои интересы через суд. Тем временем старшие дети Орбакайте выросли и выбрали свои пути. Старший сын Никита переехал в Америку с женой Аленой Красновой в 2022 году. Он оставил роскошный дом на берегу реки Истры, который ему когда-то подарила Алла Пугачева, и теперь занимается производством клипов для западных знаменитостей. Младший же сын, Дени Байсаров, согласно слухам, живет в Москве. Если вам понравилась история, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, впереди еще много интересных новостей.